Юмаля за своей юмалящей у самого химического завода. Они жили в этой Грузовке ровно 30 лет и 3 года. Окна квартиры выходили на озеро вонючее, ярко-зиднее. Маляр ловил неводом там утварь всевозможную, хозяйстве применимую, а малярша батареи красила. Вот уже два дня подряд я сижу рисую, красок много у меня, выбирай любую. Вот раз маляр в озеро закинул невод, пришел невод с одними бутылками стеклянными. Вот в другой раз закинул невод. Пришел невод с железяками. Третий раз загинул он невод. Пришел невод с чудищем морским. Да не с простым, а с ржавым. Отпусти ты, маляр, меня в море. Дорогой за себя дам утку. Откуплюсь, чем только пожелаешь. Удивился маляр, испугался. Он на озеро ходил 30 лет и 3 года и не слыгивал, чтоб твари разговаривали. Для начала скажи, кто ты будешь такой, а? Да рыбка я золотая, окислившаяся немного только. Шибко озеро тут ядовитое, людьми загаженное. Ну что ж ты страшная такая? Промелькнула мысль у маляра корыстная, обобрать эту селедку протухшую. Глядь, люди стали подтягиваться, люди из дружины гринписовской, с репутацией людей агрессивных, за права природы выступающих. Но... Ступай себе в озеро вонючее, ржавей там себе на просторе. Родился маляр к малярше. Я сегодня поймал было чудище, рыбкой золотою оказалась. Откупалась чем только пожелаю, не посмел я взять с нее выкуп. Отпустил ее в озеро вонючее. Дурачина ты, просто хрюша. Не сумел ты взять выкупа с чудища, хоть бы взял бы с нее банку с краской. Ты курила? Наша-то вон в озере плавает. Чего тебе надобно, малярыш? Смилуйся, чудище ржавое. Разбромила меня моя малярша, не дает маляру мне покою. Нужна идти курила какая-то. Не печалься, ступай себе с Богом. Будет вам краска текурила. Породился маляр к малярше, у малярши краска текурила. Еще пуще малярша бронится. Дурачина ты, просто хрюша, выбросил хрюша краску. Породись, просто хрюша, к чудищу. Выпроси таунхаус в бару сосновом. От Ленинградского до КП-3А. Вот пошел он к синему озеру. Забурлило озеро, запузырилось в районе дамбы. Стало озеро пурпурным. Стал он кликать чудище ржавое. Приплыло к нему чудище, спросило. Чего тебе надобно, ПТУшник? Смилуйся, чудище ржавое, еще пуще малярша бронится, не дает маляру мне покоя, таунхаус хочется бабе. Не, ну вы что там, краски надышались, что ли? Не печалься, ступай себе с Богом, так и быть, таунхаус вам будет. Пошел он к своей хрущевке, а хрущевки нет уже следа. Перед ним таунхаус недостроенный, вокруг него сидят гастарбайтеры таджикские и китайцы с дошираком недоеденным. Таунхаус недостроенный, воротись, поклонись чудищу. Не хочу быть простой малярщей, хочу быть прорабом стройки. Сама таунхаус достроя. Сбаламутилось озеро, пираньи из него вылезли да подохли. Стало море фиолетовым, стало кликать чудище ржавое.
причина. Смилуйся, чудище ржавое. Пусть и прежнего малярша вздурилась. Не дает маляру мне покоя. Уж не хочет она быть малявшей, хочет быть на стройке прорабом. Не печалься, ступай себе с Богом и прекратите краску нюхать. Воротился маляр своей малявши, что же он видит? Высокий даунгаус, на грязи стоит его малявша, в коричневой помятой телогрейке. Перед ней у Равшаны Даджушуты, она бьет их, использует брань нецензурную. Хозяйника, привет! Теперь твоя душечка довольна. Для него пригрикнула продавца. Цемент месить его позвала. Вот неделя, другая проходит. Приезжает мэр со своей свитою. С ними СЭС приехала. На пожарные. Прорабцу везде носом тыкаю. Карман свой большой оттопыривает. Еще пуще малярша вздурилась. Опять в чудищу маляра посылает. Воротись! Поклонись чудищу! Не хочу! Хочу быть мэршею городскую. Что ты, баба, белины объелась? Да, объелась. Сегодня всем раздавали. Я сама объелась и тебе взяла. Как ты смеешь, маляр, спорить со мною, проравшей долгострою? Вбилось озеро, стало колом, стало озеро багряным. Чего тебе надобно, узер? Смилуйся, чудище ржавое. Опять моя малярша бунтует. Уж не хочет быть она прорабшей. Хочет быть мэршей городской. Ладно, будет малярша мэршей. Маляр к малярше воротился. Что ж, перед ним царские палаты. Прождал он в приемной еще 30 дней и 3 часа и попал таки к мэрше на прием. В палатах видит свою маляршу. За столом сидит она мэрши. Здравствуй, грозная мэрша. Ну теперь-то твоя душенька довольна? На него мэрша не взглянула. Лишь сочей прогнать его велела, как и любого другого горожанина. Вот неделя, другая проходит. Президент мэршу с должности снимает. Все таунхаус ей припоминает. Еще пуще малярша вздурилась. Заместителей за маляром посылает. Воротись! Поклонись чудищу! Не хочу быть мэршей городской! Хочу быть президентом! Вот идет он к синему озеру, видит, высохло озеро синее. Мое счастье обмерло, и как любви замерзло, но осталось озеро надежды. Лежит на дне одно чудище ржавое, полудохлое. Подошла к нему рыбка ногами, спросила на последнем издыхании. За нелюдь совсем за озером не следите. Что тебе сейчас-то от меня надо? Сжалился маляр над чудищем ржавым. Поцеловал он чудище ржавое. Думал, станет чудище принцессою. Не сработало. Люди, берегите природу, мать вашу. А президентом всегда будет Путин.